Всем привет! Вы на канале Дрон Лимон. И сегодня, ну вернее прямо сейчас, мне надо просто очень быстро. Как вы видите, я включил видео Арткула, которое выпустил он 2 часа назад. Я не успел посмотреть. Просто посмотрите вот на это. Смотрите на комментарии. Сейчас это будет. Я просто был в шоке. Вы видите? Вот. Дрон Лимон. Это наш канал. Мой брат вчера написал комментарий, ставь лайк, и тебе выпадут гемы на гвардейца Кольт. И Арткул практически сразу же поставил лайк. И еще в придачу 20 лайков мы получили на комментарии. И еще достаточно много ответов. Я в шоке. Просто в шоке. Для доказательства. Сейчас я вам покажу наш канал. Вот. Дрон Лимон, Дрон Лимон. Фух, ну все. Всем пока.